Всем привет, друзья, с вами я, Андрей. И сегодня я буду снимать видео насчет того, э, какую я сделал машинку. Эта машинка очень быстрая должна быть, потому что колеса маленькие, ширина их превышает за ширину машины. Хотя и кисенс ширина машины, если тут есть подкаты, чуш -чуш, вся стоять Чувачок, нитрогазы, проходная, такая. Э, колеса, турбинки. Есть специально вещи, когда же турбинки руль. Можно ездить, на вот какие-то чели, в гонках ездить у вас сейчас на каменчику буду, хотя каменчик на даже ровный и на тот ровный буду, вот так все не все равно высадить машинка высадить. тик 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 на скользким, на скользком он Так, я не знаю, что сказать, но, ну для видео, -видео, -видео, видео мало осталось, я не знаю, что снимать. Зима началась, трудная зима. Я заболел, там, ну еще не дуже больной, но скоро цей, скоро выздорове. <кій> е, е, так думаю, що ви поставите лайк. Подписывайтесь на канал і напишіть коментарі, які вам подобаються Ну, подбадрите мене створювати відео, бо тому що мені ось уже не дуже стає. Ну, ну ж, таке здоров'я. Не дуже ж хочеться знімати відео на таке здоров'я. Я сейчас в тапочках тепленьких. В штанах хотя без кофта но все равно я все равно с... мы еще здоровы те листочки все равно тот хорошо я их перемещу на этом видео если вам они не понравится с З... ним 50-х с 50-х Надо посмотреть. Хе -хе -хе. Хотя Да, запечатаны. А хотя мне что-то такого. надо. Все, теперь мой... мой столик чист. Напишите, что вы хотите бачить в видео. Ну, кроме распаковок. Распаковок? Распаковки не мои. Я не люблю распаковки. Если вы будете писать распаковки, мне просто так не по делу. Я не люблю распаковки. У меня эта комната не для распаковок. А хотя что тут такое? Распаковки X103. что это такое, что это такое. Так. Дрижди. Крымские дрижди. Рыжий, рыжий, рыжий. А хотя, ха-ха-ха, <laughs> <laughs> можно в туалет смыть. И потом будет затоп. <laughs> Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. <laughs> Всем пока-пока.